Товарищи универсалы, граждане маляра, господа отделочники, мое почтение. Как считать такой объем? Квадратуры вроде той, 3 раза шпателем махнуть. Одно дело, когда в общем комплексе работ. Заделал стыки и пошел объемы рвать. А так погрунтовал – жди. Пошпаклевал – сиди жди, пока подсохнет. Или едь домой. А домой так-то 40 километров. Кто сколько взял бы? Чем мерять? Трудоднями, квадратурой, локтями, кружками чая? Чем мерять?